Ребята, короче, в общем, тут какая-то нечисть творится. Кирилл, когда отзывается, какая-то хуйня происходит. Вот смотрите, мы сейчас вам покажем. Кирилл! Гром! Ну, в общем, мы слышали, да. Эта хуйня преследует нас. Это пиздец. У всех уже паника. В Припяти, да, происходит. Мы куда не можем уйти, оно все время преследует нас. Кирилл, покажи еще раз. Сука, адский бред. Пиздец. Ну вы поняли, как нам ходить тут ночью по Припяти. Какой-то адский трэш происходит. Адский трэш. Сейчас типы на пристани умрут. Какой-то трэш, невозможно ходить по Припяти. Ад происходит вокруг. Катя, не свети. Я не свечу, я просто снимаю.